Сель грандиозным камнепадом разрушила и селевым потоком размыла все мои плотины. Озеро какой-то реальности перестало существовать, излившись в ущелье, потеряв свои ребра. Река постепенно турит путь свой, осваивая прошлое русло заново. Но вода еще мутна и засорена всякими ядами, зависимостью, неуверенностью, неверием в себя, отсутствием твердости в осуществлении. Моя Риа-Абаджа, река под рекой, скоро очистится и понесет свои кристально чистые родниково-ледниковые воды, в которые можно всегда погрузиться, чтобы почувствовать себя заново рожденной и возвратиться в дом свой. Сель.